Всем привет! Привезли мне тут, как он называется-то, какой-то котел, короче, рубашка, наверное. И вот там лопнула. Как я туда забираться буду, я не знаю. Ну попробую что-нибудь, может получится. Так, получилось. Заварил. Тут оказывается еще. Евгений, 5000 переложил. Да, все верно. Здесь заварил еще. Здесь. Так, и вот здесь еще было. Все готово.